Ну, в принципе, если говорить о первом тайме, то относительно э, все складывалось вроде бы как удачно. Плюс пенальти, который э, не реализовали. Но в первые говорил концентрация, но, к сожалению, эти быстрые два гола. Они, конечно, сказались на общем рисунке игры. Но э, с другой стороны, мы прекрасно понимали, что все-таки у нас ощущается дисбаланс э, в, в игровых связях. Почему? Потому что. Мы прекрасно знали, что очень хорошо использует Луцк своих высоких защитников, плюс очень хорошие акцентированные передачи при стандартных то, что мы опасались и все-таки второй гол разбирали все эти моменты, но к сожалению наш молодой мальчик не сработал. Там и сложно было с таким гигантом сработать что один жуни, что и приндета. Это очень сложно. К сожалению, все наши стандарты, которые мы исполняли, тот же Илёпа и приемывает, они все были просто 100% брака. То есть даже из этих стандартов, тех, из тех даже полумоментов, которые были у приемова, логично мы их не используем. Может быть, и завязалась бы какая-то интрига, в первом, если бы в первом тайме реализовали эти моменты. Плюс, конечно, нас сыграла линия обороны, особенно и Каратецкий. Но, к сожалению, мы его ставим. Почему? Потому что травмированные два других центральных защитника, поэтому ясно, что это не уровень его премьер лиги, но, к сожалению, других нету. Да, и относительно слабо я сырала вся линия обороны и отсутствие креативных флангов, потому что э, общий уровень мастерства футболистов в Волыни, того же взять того же и Мате, и того же Мемешева и э, Биквалфи, поэтому здесь ясно, что мы пытались за счет организации какой-то э, контратак использовать моменты своему но, к сожалению, не получилось. Какое? А Николай. Сложилось впечатление, что физически команда хотела, или этот счет 3 отразился, потому что очень медленно играли последние... Логично, отразы. да, логично, почему, потом смотрите, вы, это, вы знаете, что все-таки очень сказываются вот эти переезды, потому что приходится добираться на автобусе по 18-20 часов, поэтому очень сложно, и оно сказывается. Плюс еще то, что я говорил, все это, это не оправдание, потому что все другие команды есть, но они как-то... Мы хотели на поезде, но, к сожалению, нет такого варианта, не нашли варианта, чтобы на поезде, понимаете. Поэтому пришлось... Вчера ночью приехали только, поэтому, ну, конечно, оно сказывается. И плюс еще дисбаланс в линиях, поэтому... Там и Балич с отравлением после сборной приехали, поэтому... К сожалению, от других людей нет. Поэтому ну, ничего страшного. Я думаю, что это хороший урок. Потому что ну, не нужно питать э, какие-то иллюзии. Мы знаем свои проблемы, над чем работать, какие у нас слабые э, позиции. Поэтому здесь...